давние времена за опушкой нашего леса поселились чудо-мери. Так мы с ними стали шабрами, соседями, значит. Хорошие они соседи, незлобливые, непакостные. Чуть чудит, мери мерит. Каждый свое дело знает и делает. Сначала жили они в шалаше из веток. Ну, это понятно, лето, жарко. А тут и продувает, и запах лесной стоит, листьями пахнет. Потом выкопали землянку. И это понятно, осень, слякотно, в землянке и теплее, и суше. Затем срубили они избушку, срубили к зиме. И это понятно, в наших местах морозы сильные, слова иной раз замерзают. А на нос шерстяные колпачки надевать надо, чтобы не замерз. Хорошая избушка получилась у чуди с мерей. Сруб из недвойной сосны, крыша дранкой крытая, наличники на окнах, в избе печка жарко натопленная. Зажили чуть и мере. Только вот кормиться чем-то надо. Голод ведь не тетка. Стали они каждый вечер закат с неба снимать. Повесят его на ближайшее дерево, высушат. Затем на лесной поляне на пушистом белом снегу выбьют из него незасохшие темные тучки. Ткань получается на загляденье. Куда там до нее шелку да бархату с лавсаном не сравнишь. Скатают ее в рулон и несут к шабран. К нам, значит. Баба-то на радостях накормит чуть и мере. Нанесут им и картошки, и пряников, колбас всяких, медовухи. И наедятся чуть и мере и домой. Сядут на заваленке тепло, мирно. Около магазина.